Завершение уходящего 2009 года. Мне хотелось бы коротко подвести итоги работы агропромышленного комплекса Нарафанинского муниципального района. И надо сказать, что агропромышленный комплекс района является одним из крупнейших сельскохозяйственных комплексов в Подмосковье. Есть и производство сельскохозяйственной продукции. Это такие предприятия, как ОПХ Толстопальцево, крупнейшее опытное хозяйство Российской Академии Сельскохозяйственных Наук, работают на территории района. Это и Госплемптиц, завод «Птичное», который занимается уже на протяжении многих десятков лет производством племенных яиц и племенных цыплят которая поставляется на территории и Российской Федерации, и в страны ближнего зарубежья. Сегодня пять хозяйств входят в агропромышленный комплекс «Агроснова», и работать на территории Нарафаминского района. Есть и другие хозяйства, которые специализируются конкретно на производстве, допустим, мяса свинины. Это Кузнецовский комбинат. ЗАО «Элинар» производит мясо птицы. Более 39 тысяч тонн получит в этом году. Хотелось бы сказать и о нашем Нарафаминском молочном заводе, который ежедневно производит очень нужную продукцию не только для жителей Нарафаминского района, но и для детских садов, для школьных учреждений. И поэтому мы гордимся, что качественная продукция сегодня производится и перерабатывается и реализуется непосредственно на территории Нарафаминского района. Хотелось бы коротко сказать, что несмотря на то, что на самом деле кризис охватил не только промышленность, но и сельское хозяйство, и другие сферы экономики, в любом случае сельское хозяйство в этом году сработало лучше, чем даже по сравнению с прошлым уровнем прошлого года. Сегодня и в администрации Нарафаминского района принимаются меры для того, чтобы более организовать работу сельского хозяйства, чтобы она была более эффективной, более слаженной. Поэтому главой Нарафаминска района вот в 2009 году было принято решение о реорганизации управления развития сельскохозяйственного производства. Принято решение, чтобы в управление сельскохозяйства вошло и такое подразделение, как отдел земельного контроля, который своевременно должен контролировать использование земель сельхозназначения, чтобы эти земли работали эффективно и давали большую отдачу, чем мы видим результаты сегодняшнего дня. На очередном заседании президиума Российской Академии сельхознаук было принято такое решение, чтобы земли более 4 тысяч гектаров передать в пользование ОПХ Толстопальцева. И это даст возможность не только эффективно использовать землю, но и создать более 96 дополнительных рабочих мест, в Верейском регионе. Завершается 2009 год. Селяне сделали определенный задел на 2010 год. Это вспашка зяби, это подготовка семенного материала, это ремонт техники. Все это даст возможность нам уже весной приступить полным ходом к проведению весенних полевых работ. Ну а в канун нового 2010 года я хотел бы пожелать нашим зрителям канала здоровья, благополучия, успехов, чтобы 2010 год был годом, когда сбылись наши мечты, чтобы в каждом доме был достаток, чтобы все были здоровы. И, конечно, мы смотрим в будущий 2010 год с оптимизмом.